Привет всем геймерам! К нам в Узбекистан недавно завезли 4 клавиатуры от бренда Akko. А что если этот бренд станет популярным и все геймеры не просто начнут выбирать клавиатуры из того, что есть, как мы всегда делаем? А что если мы в скором будущем будем заходить в магазин и кастомизировать с нуля наши клавиатуры? Когда я искал информацию на все эти 4 клавиатуры, на сайте Akko я наткнулся на то, что на сайте Akko можно заказать все по отдельности. А именно, дно клавиатуры, отдельно капсы, отдельно можно заказать свечи и даже кабель по вкусу. Надеюсь, в скором времени можно будет собрать свою кастомную клавиатуру в магазине MyCom. Итак, первая клавиатура Akko 3087 Mirror of the Sky Radiant Red с кастомными свечами в голубо-синем исполнении. В комплекте с клавиатурой инструкция, кабель Type-C на 1,6 метров и дополнительные белые капсы. Итак, на данной клавиатуре свечи со смазкой на 60 миллионов нажатий. Пружина стандартная 14 мм. Вы спросите, зачем нужна смазка? Ответ простой. Со смазкой свечи нажимаются и издают звук по-другому, нежели без смазки. На таких свечах играть и печатать одно удовольствие. На этой клавиатуре нет подсветки, цена этой клавиатуры $79. Следующая клавиатура Akko 3087 Matcha Red Bean Gitaron Pink в зелено-белом исполнении. В комплекте все то же самое, только капсы бордового цвета. Свечи у этой клавиатуры Gitaron Pink, а это значит, что они розовые. На 60 миллионов нажатий, они тоже со смазкой. Эти свечи намного тише и мягче, чем у прежней клавиатуры. Также нет подсветки. Эта клавиатура стоит $79. Далее клавиатура Akko 3087 Horizon Cherry MX Red в сине-черном исполнении. В комплекте желтые капсы. Чем отличаются свечи Cherry от свечей Akko? Они тоже бесшумные, но они кажутся немного шумнее, чем прежние две клавиатуры. Эта клавиатура тоже без подсветки. Данная клавиатура стоит $99. И последняя клавиатура Akko 3098S Macau Radiant Red с кастомными свечами, светло- и темно-синим исполнении, желтыми капсами в комплекте. Свечи у этой клавиатуры Radiant Red, также на 60 миллионов нажатий. Как я говорил ранее, эти свечи уже со смазкой. Тактильные ощущения отличаются от всех прежних клавиатур, потому что тут капсы намного выше и отделеннее друг от друга. Когда нажимаешь на клавиатуру, создается такое ощущение, что ты печатаешь уверенно. И кстати, у этой клавиатуры есть RGB подсветка с 16 режимами. Но подсветка не просвечивает капсы, потому что капсы имеют двойное литье. У всех клавиатур Akko снизу находятся ножки, которые можно настроить на 2 уровня высоты. Эта клавиатура стоит $119.